Традиційні брифінги для преси після засідань сесії міськради або виконкому за мерською каденцією Костусєва проходять нечасто. Воно й зрозуміло занадто багато незручних питань можуть поставити журналісти, які не входять до так званого мерського пулу. Проте цього разу Костусєв не міг відмовчатися. Занадто гучні скандали, що виникли напередодні сесії з його командою професіоналів, змусили давати коментарі. Начальник управління споживчого ринку і захисту прав споживачів Рафаеля Мурадяна. Костусєв викрив у бездіяльності та корупції. Я не удовлетворен работой Мурадяна, я не удовлетворен теми слухами, которые все время циркулируют о каких-то поборах, которые есть в этой сфере. Вчера на аппаратном совещании я хотел его поднять, сказали, что он на больничном листе. Вот после Нового года фактически он не работал. Позже мне принесли больничный лист, копию больничного листа, который открыт почему-то в Белгороде Днестровском. У зв'язку з доганами за словами Олексія Костусева звільненої начальника служби у справах дітей одеської міськради Ігоря Голоскова звільнено за кілька днів до гучного скандалу. Фактично заднім числом нагадаємо чиновника звинуватили у розбеченні неповнолітніх, і зараз він перебуває у СІЗО. От Геннадій Леонідович Труханов, і он возглавляв комісію, яка проділила колосальну роботу. І ми результати роботи розмаріли на сесії по реформуванню. вот этой всей системы работы с детьми. И это была действительно колоссальная проведенная работа, очень правильные предложения, я не буду заново все это говорить. И я сказал исполнителям, то, что наработала комиссия, должна стать программой. И было издано мое распоряжение. Однако выполнялось оно неудовлетворительно. Я не удовлетворен работой Голоскова, он получил один выговор, я неоднократно предлагал своему профильному заму уволить Голоскова. Голосков получил 23 февраля второй выговор, а по системе, которую я вел, у нас второй выговор ⁇ это значит автоматическое увольнение. И было подписано... розпорядження його увальні також Костусів зазначив, що зробив дві догани своїм заступникам Олені Павлові і Олександру Орлову і згадав про звільнення начальника Укса Леоніда Ковальова, за словами Костусєва, чиновник був звільнений у зв'язку із ситуацією, що склалася навколо житлового комплексу Іспанський, та інвалідів великої вітчизняної, які протягом року не можуть отримати квартири, ключі від яких сам Костусєв роздавав минулого року до свята дня перемоги. Також під час сьогоднішньої сесії секретар міської ради Олег. Бриндак заявив про виключення Павла Серебрініка та Ігоря Сафіна з фракції партії регіонів у Одеській міській раді. Офіційна причина неодноразове порушення внутрішньофракційної дисципліни. Аби детальніше поговорити на тему виключення з лав партії регіонів. Ми запросили до нашої студії Павла Сіребрініка. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Здравствуйте. На сегодняшней сессии Одесской міської рады было оголошено про то, что у вас было выключено из фракции партии регионов. Как такое могло статься и из какой причины? Я бы сказал так. Наконец-то. Та фракция партии регионов, которая существует в городском совете, я уже это комментировал, на мой взгляд, это фракция, слагаемая многих политических сил. Регионалов, которые прошли бы путь борьбы, выборов, в этой фракции насчитываются единицы. В основном это разные структуры, которые раньше впитывали в себя депутатов, а сейчас, к сожалению, фракция партии регионов впитала в себя тех, кто по списку и мажоритарно вступил в городской совет и называется регионал. Конфликт назревал давно. Потому что я считаю, что та линия фракции, которая проводится, это линия на личное обогащение, и ничего политического с точки зрения регионов и социального она не имеет. Тот опыт, который скопился в нашей первичной организации, которая насчитывает около 700 членов и которой уже 6 лет, это кардинально другая Партия регионов. И я уже говорил о том различии глубоком, которое, на мой взгляд, существует между фракцией перебежчиков и партией регионов. Поэтому, если бы это не произошло сегодня со стороны моих бывших товарищей по фракции, наверняка оно произошло бы завтра только по моей инициативе. Поэтому я считаю, что это развяжет мне руки, высказывать свою точку зрения более открыто и доступно и достойно, чем это было вчера. И ничего для партии регионов этот выход ровным счетом не означает. Я бы очень хотел, чтобы наши партийные ряды в итоге были очищены от многих тех людей, которых до сегодняшнего дня я называл членами одной фракции. Фракція висунула таке дуже цікаве формулювання причини вашого виключення з фракції. А воно звучить як використання символіки партії регіонів у власних цілях. Скажіть, будь ласка, чи потрібно депутату, який належить до певної партії, просити дозволу на використання символіки цієї ж партії? Якщо потрібно просити, то у кого саме потрібно? Це нове правило можливо якесь? У нашої фракції бивший дуже багато правил. Лучше бы эта фракция взяла за правило не голосовать за санаторий Магнолия, за склоны. Наверное, бы правильно поднять уровень детского питания в школах и дошкольных учреждениях. И вот это есть символ и символика фракции и партии. Так вот, свою партию я никогда не использовал, в том числе как символ. Для меня она и есть символ на протяжении семи лет. Что же касается исключения через символику, насколько я понимаю, сегодня озабоченные очередным рейдерским захватом фракции, только теперь уже маршрутной сети социально-транспортного предприятия, которое перевезло более 8 тысяч бесплатно льготных категорий на инвалидный пляж, а теперь чиновники мэрии Костусева ставят вопрос о лишении этого предприятия маршрутной сети, где большая часть работников это члены партии регионов, то, наверное, они посчитали возможным для себя сегодня использовать те знамена, под которыми они шли в бой на выборы, на выборы президента, на местные выборы, выборы Верховную Раду. Это их флаг. И, на мой взгляд, никакого отношения к фракции партии регионов он не имеет. Ми з вами знаємо, що все, що не робиться, то на краще. І бажаємо вам успіху у вашій несольній діяльності, тому що є однобічники, ми знаємо, є однодумці, і слава Богу, що так відбувається. Бажаємо вам успіхів. Дякую.